Новости дня на канале БТБ, 6 вечера в Киеве, в студии Оксана Гуцайт. Президент Украины Петр Порошенко провел телефонный разговор с президентом России Владимиром Путиным. Результатом стала договоренность о режиме прекращения огня на Донбассе. Было достигнуто взаимопонимание относительно шагов, которые поспособствуют установлению мира, сообщает пресс-служба президента Украины. Режима прекращения огня не может быть, пока Россия поддерживает пророссийские бандитские формирования на востоке Украины. Так на телефонный разговор Порошенко и Путина отреагировал президент США Барак Обама. Во время пресс-конференции в Таллине глава Белого дома отметил, первые шаги к мирному урегулированию должна сделать Москва, ведь именно она способствовала обострению конфликта на Донбассе. Пока еще слишком рано говорить, что это означает прекращение огня. Мы не видели никаких деталей, только пару сообщений в новостях. Соединенные Штаты всегда поддерживали намерение Петра Порошенко достичь политического урегулирования конфликта на востоке Украины. Но пока эти намерения не удавалось реализовать, поскольку Россия не относилась к этому серьезно и не признавала, что контролирует сепаратистов на востоке. Мы надеемся, что на этот раз Москва действительно готова пойти навстречу и прекратить финансирование бандитских формирований. Кабинет министров Украины рассчитывает ввести санкции в отношении России как страны-агрессора в октябре текущего года. Об этом говорится в плане восстановления страны, который представил на заседании Кабинета министров премьер-министр Арсений Яценюк. Общий ущерб, нанесенный России и Украине, составляет более триллиона гривен, говорится в документе. Кроме того, стране необходима новая оборонная доктрина, в которой Россия должна быть признана государством-агрессором. Премьер сообщил, что правительство Украины одобрило проект закона об отмене внеблокового статуса Украины и взятии курса на вступление в НАТО. Наша специального статусу. Наша цель – это получение специального статуса между Украиной и НАТО. Считаем, что Альянс должен предоставить Украине специальный статус особенного партнера номер один номер один. Что касается НАТО, то самым правильным было бы решение о принятии Украины в члены организации. Российские наемники начали предпринимать действия, которые могут нарушить работу ГТС на Донбассе, что приведет к нарушению транзита газа в Европу через Украину. Российские наемники наносят максимальный ущерб экономике Украины. Вследствие артобстрела террористы повредили газопровод низкого давления в селе Глиня на Луганской области. На сегодня от газоснабжения отключены частично 23 и полностью 59 населенных пунктов Луганской области. По оперативной информации, российские наемники начали действия, которые могут привести к нарушению работы газотранспортной системы на временно оккупированных территориях. Это может представлять угрозу поставкам газа в Европу. Силы АТО предотвратили диверсию со стороны России на электростанции в городе Счастье. Это стратегический объект, поскольку в результате боевых действий регион был отрезан от энергосистемы Украины. Сейчас северные районы области получают электроэнергию именно с этой станции. На складах большое количество баллонов с кислородом и водородом. Сейчас ТЭС полностью находится под контролем батальона «Айдар». В целом на Донбассе без газа и электричества остаются несколько десятков тысяч людей. Из-за боевых действий частично отключены от газоснабжения многоэтажные жилые дома в населенном пункте Счастья Луганской области. Не осуществляется водоснабжение в Первомайск, Добрянку, Стаханово на Луганщине и в Тельманово Донецкой области. Россияне сконцентрировали войска в областных центрах Донбасса. Они не оставляют намерений захватить Донецкий аэропорт. Об этом сообщили в информцентре СНБО. Всего в течение суток силы АТО вступали в бой с террористами в районе поселков Верхнеторецкая, Луганская, Марьинка, Широкины, а также неподалеку от Красного Яра, Коммунарской, Макарова, Вергунского разъезда, Веселой горы, Станицы Луганской, Уткинова, Победы. Обстановка в районе проведения АТО остается напряженной. Прежде всего на юго-западе Донецкой области украинские силовики Осуществили перегруппировку, закрепились на новых рубежах и перешли к активной обороне. По проверенной информации, при отходе от аэродрома Луганск наши ребята уничтожили семь бронетранспортеров, два танка, минометный расчет и около 100 террористов. После нанесения огневого удара по базе боевику в районе Снежного уничтожено более 100 российских наемников. уничтожено 100 российских Министерство обороны осуществляет комплекс мероприятий, направленных на оборону Мариуполя. Об этом сообщил глава ведомства Валерий Гилетей на своей странице в Facebook. В частности, инженерные части обустраивают городские фортификационные укрепления. Доставлены значительные объемы вооружения. Для подготовки подразделений территориальной защиты в город направлены инструкторы Минобороны. Также проведен ряд мероприятий по организации береговой охраны. Валерий Гилетей отметил, что аналогичные действия проведены и в других приграничных регионах Украины, а также в Киеве. Еврокомиссар по энергетике Гюнтер Оттингер не исключает наступление сепаратистов на Мариуполь с целью создания российского коридора до Крыма и далее до Приднестровья. Он выступил с резкой критикой политики президента Путина в отношении Украины. По словам Оттингера, в голове не укладывается, что Путин действует с помощью фальсификации лжи и оружия. Одновременно он обвинил немцев в том, что они недостаточно серьезно относятся к событиям вокруг Украины. По мнению политика, этот кризис необходимо использовать как шанс для сплочения внутри Евросоюза. Герои не умирают. Второй в Киеве памятник героям Небесной Сотни установили на территории Национального педагогического университета. На церемонии открытия присутствовали несколько сотен человек. В основном студенты педуниверситета и, конечно же, наш корреспондент Екатерина Доброгорская. Памятник выполнен в форме казацкого креста. Именно их устанавливали еще с давних времен в честь погибших за Украину. Осветить каменный монумент приехал глава Киевского патриархата Филарет. За что они отдали свою жизнь? За свободу и демократию в Украине. И это не понравилось нашим соседям. То, что мы хотим быть в демократической Европе. Что мы хотим быть в демократической Европе. Ректор Национального университета имени Драгоманова говорит, то, что такие памятники появляются на территории университетов, не случайность, ведь именно студенчество стало движущей силой произошедших в Украине изменений. В событиях на Майдане были наши студенты, пострадали, один из них потерял глаз. Слава Богу, никто не погиб. Но наши ребята сейчас находятся в зоне боевых действий, преподаватели наши тоже там. И мы гордимся тем, что патриотично не только наше слово, но и дело. Памятник на территории педагогического университета уже второй в столице. Первый открыли в Национальном техническом университете КПИ в день независимости. Студенты говорят: вскоре именно монументы, символизирующие свободу и независимость, должны прийти на замену символом тоталитаризма. Екатерина Доброгорская, Даниил Городецкий БТВ. Украина поднялась сразу на 8 позиций в индексе глобальной конкурентоспособности и заняла 76 место из 148 стран. Год назад страна потеряла 11 позиций, опустившись на 84 место. По мнению авторов рейтинга, такой подъем может быть связан с ожиданиями после смены власти. При этом аннексия Крыма и конфликт на Донбассе мало повлияли на результаты, поскольку к тому времени данные уже были собраны. Шестой год подряд в рейтинге лидирует Швейцария, Сингапур остается на второй позиции, США вытеснили Финляндию, с третьего на четвертое место замыкают рейтинг Гвинея и Чат. Европейский банк реконструкции и развития в этом году планирует инвестировать в украинскую экономику 1 миллиард евро. Об этом заявил представитель финучреждения в Киеве Шевки Акурен. В эфире британской BBC News он отметил, что вопреки нынешнему кризису у нашей экономики есть свои сильные стороны. В частности, власти страны выполняют программу сотрудничества с МВФ, а также Киеву удалось добиться прогресса в борьбе с коррупцией. Акурен также подчеркнул, что ЕБРР остается крупнейшим инвестором в экономику Украины. За время сотрудничества банк уже вложил в нее более 10% десяти миллиардов долларов. Обменный курс гривни укрепился благодаря совместным действиям центрального и коммерческих банков. Об этом в ходе международной конференции Invest in Ukraine заявил исполняющий обязанности первого заместителя главы НБУ Александр Писарук. Он отметил, что обменный курс гривни сегодня 12,4-12,8 за доллар. Относительно дальнейших прогнозов, то тут важнейшим фактором остается ситуация на востоке Украины. Александр Писарук отметил, что невзирая на конфликт с Россией, западные инвесторы верят в Украину. Гривня продолжает активно укрепляться. Официальный курс доллара сегодня снизился на 48 копеек и достиг отметки 12 гривен 53 копейки. На межбанке утром котировки стартовали с отметок 1245-1290, а к концу торгов гривня укрепилась до уровня 1240-1260. Спасибо, что вы с нами. До встречи ровно через час. Буду ждать.